Доброго дня. Вы на телеканал «Социальная краина», а также Черноморскую телерадиокомпанию, студию «Костянтин Крупский», поруч земной Инна Силантьева, Цегроманский Дияч и Влада Литовченко. А сегодня будем говорить... Добрый день. Добрый, Добрый день. день. Будем говорить про ваш международный культурный проект, который вы посвятили Тарасу Шевченко. Да. И о еще одном проекте, который состоится буквально на днях 18 марта. «Дети за мир». Отлично. Но давайте все-таки про то, что было в Национальном музее Тараса Шевченко, состоялась международная торжественная, культурно-художественная церемония нас и Шевченкового слова. Как сначала, ну, наверное, была идея, я так понимаю, а потом уже было воплощение. Будем помнить о том, что для Украины и для всего мира 200-летие ну уже 201-я годовщина со дня рождения Великого Кобзаря, это действительно памятная дата. То есть не только в связи с такими э, ю, юбилейными, юбилейными э, событиями, но и в связи с тем, что эта дата внесена в календарь памятных дат ЮНЕСКО. И отмечается э, в 2014-2015 годах в Украине и во всем мире. Поэтому мы вот с Иной, вы правильно, что любая, э, любой проект начинается с идеи. То есть мы с Иной подумали, э, как можно сделать этот проект масштабным и что можно э, предусмотреть, вплести в проект, допустим, то, чего еще раньше никто не слышал в Украине. И составили проект, состоящий из четырех частей. И, естественно, главной и решающей такой, и официальной была церемония открытия этого международного культурного проекта. И она заключалась в том, что э, поэзия Шевченко звучала на разных языках народов мира. И для участия э, в этом проекте мы пригласили посольство иностранное государство в Украине и обратились непосредственно к послам. То есть всего мы нашли совместно с музеем, потому что организаторами этого проекта был Национальный музей Тараса Шевченко, это фонд Дениса Силантьева, который представляла его директор Инна Силантьева, и мой фонд, директором которого являюсь я. И мы обратились к посольствам, предварительно нашли переводы поэзии Шевченко. Таких переводов точных, литературных, грамотных у нас было 22. И, в общем-то, получили ответ от 20 посольств. И 12 послов у нас подтвердили свое участие и чтение поэзии Шевченко на своих языках. Но были очень интересные эпизоды, когда некоторые послы, вот как, например, посол, господин посол Малайзии, он сам инициировал перевод mm -hmm. поэзии Шевченко на малайский язык, потому что его вообще ну, в природе не существует. Вот такое yeah. вот было, было почитание Шевченкового слова. И господин посол Палестины также перевел поэзию Шевченко Равета Стогна про широкий» на арабский язык и зачитал также это стихотворение. Звучали у нас переводы на польском, польском белорусском, белорусском да. русском, румынском, сербском. Затем арабском, английском, французском, французским, немецким, немецким языком. Немецкий, да, был немецкий. Немецкий да. и, в общем, еще 12, и 12 послов и 4 представителя дипломатического корпуса. Mm -hmm. И 4 посла у нас просто присутствовали, также вот своим вниманием почтили церемонию открытия этого торжественного мероприятия. Мы тоже хотели сделать свое я время. Я хочу сказать, извините, еще да, Вот еще я вижу да. господин посол Туркмении да. и господин посол Узбекистана присутствуют, вообще... они тоже зачитывали. Да. Это, это первый раз такой в Украине, что именно Тарас Шевченко, да, украинец, наш которого мы все любим, да, который такую жизнь прожил непро, непростую, объединил, объединил весь все государства. Вы согласитесь, это первое такое в Украине. Потому что э, самое интересное, да, что никто не отказал, а все с удовольствием с удовольствием пришли и поддержать еще, проект. Еще, еще и проявили инициативу да. по переводу. Очень интересно было общение с господином послом Малайзии, который сказал, вы знаете, что э, у нас несколько разный перевод, потому что на малайском языке это все звучит очень долго, то есть одно слово, поэтому скажем, несколько, четверостишье, это было два печатных листа. То есть можете себе представить, как сложно было господину послу. Но он справился с этой задачей, и мы, конечно, безумно ему благодарны. А Мы тоже хотели сделать серию таких программ, где приглашали бы вот послов разных стран, и мы столкнулись, что неимоверно сложно пригла пригласить к себе послов, там консулов. Где вы нашли такие кнопки в посольствах разных стран, чтобы вот вот только вот зашли, так нажали и, раз, и посол все все сделал, сам перевел, сам, перевел, сам прочитал, сам пришел и Вы хотите сказать секрет? Мы не, можем, мы можем, мы не, не можем надо. Потому что, наверное, сам проект, само слово Шевченко, оно вызывает уважение и почтение. Да. Действительно, Шевченко знает во всем мире. Памятник Шевченко... 1200 памятников, причем в разных других странах. Конечно, в первую очередь об этом заботится украинская диаспора, но количество, оно действительно впечатляет, потому что это, ну скажем так, что это выдающаяся личность на втором месте после Памятников Иисусу Христу. <свист> То есть есть такая вот, э -э -э, статистика. Э -э, и также есть информация, что поэзия Шевченко переведена на 120 языков народов мира. Эта информация, вот мы с Иной, когда столкнулись с организацией, <свист> она несколько некорректная, потому что на 120 языков переведен только заповедь. А полных сборников, Сборник, переводов да. или хотя бы переводов Кабзаря их не так много. То есть полных, вот, профессиональных, как бы, грамотных. Поэтому, конечно, мы с сыной думаем, вот, знаете, не только проект вот, закончили, очень удачно, успешно всех поблагодарили, как говорится, лавры пожали. То есть мы продумываем, мы просчитываем шаги вперед. И я думаю, делом чести, делом жизни, вот, моей профессиональной как бы, ответственности, потому что в моем багаже и окончание дипломатической академии при МИД Украины, и аспирантуры в этом же заведении, то сейчас я защищаю кандидатскую. Поэтому для меня эта тема культурной дипломатии, она очень важна и цена. Поэтому вот я думаю, что у нас и хватит сил, здоровья и любви, в общем-то, к нашему украинскому гению, которого, слово, слово которого хотели мы представить и популяризировать во всех странах мира. Вы сказали, что проект, он состоит из четырех частей. Да, вторая часть была. Первая часть это это последняя. Да? Это, да, это у нас Едная Шевченко да, да. э, открытие этой э, международной торжественной церемонии, а вторая часть с Это детки. Это связано с деткой. Это была София Киевская, где, безусловно, мы провели урок. Урок Тараса Шевченко. Детки... У нас была викторина легкая для деток, правда? Они, кстати, интересуются Тарасом Шевченко, они знают много, они знают стихотворения у Тараса Шевченко. И плюс там у нас детки собирали картину очень красивую, заповед. Это Влада очень красивую картинку Тараса Шевченко, да, они собирали пазлы, если вы видите, да вот, у вот нас, вот, да, есть да, вот урока на уроке у нас присутствовала Остап Ступка он у нас был лектором, да. скажем, учителем да, нашим. И, конечно же, наш почетный, почетный го да. гость, то есть человек, который о Шевченко может говорить бесконечно. Да, да. Наш действительно уважаемый третий президент Украины Виктор Андреевич Ющенко, мы ему тоже благодарны за его визит, за его общение с детьми. То есть для детей, конечно, это был знак и ну, стимул для изучения творчества. А э, великого, э, детки, их вот детих здесь немного, да, получается? Ну, там... 17 деток, 17 деток, там было 15 деток с интерната. Э, ну, там, нет, там было 10 детей с интерната, 5 деток с АТО и 2 ребенка обычных школьников. Мы обычно совмещаем детей, школьники, а то мы не отделяем. Там, ты с АТО, угу. ты лучший, ты с интерната ты тоже хороший, а ты школьник, не ходи. Нет, мы так не делаем. Мы пригласили 30 деток, но ну, кто-то поболел с деток. Uh -huh. Знаете, присутствовало 17 деток, это Это был показательный урок, то есть это не был, конечно, открытый урок в таком понимании, то есть это не была огромная аудитория, потому что этот урок проходил в национальном заповеднике. София Киевская, в резиденции Святого Николая, потому что нашим сопартнером являлся также всеукраинский проект «Фольк-Украин», который возглавляет Игорь Добрудский. И, скажем так, что этот урок, наверное, тоже послужил каким-то стимулом и ну, важной вехой в, в том проекте, в, том, в, том, в тех этапах, которые существуют. Я просто с детства помню, что вот ты смотришь, там, допустим, фильм «А как дети попадают в фильм?» и здесь смотришь «А как они попадают на этот открытый урок, когда уже у самого у тебя есть ребенок?» И ты ничего там, допустим, об этом не знал. Ну, Я ну, это учту. Урок, Я урок это учту, был да. закрыт. То есть мы, возможно, также сына с Иной предусмотрим. И в следующем году, то есть в преддверии дат дню рождения Шевченко, то есть мы сделаем их более полными, более масштабными, может быть, в школах районов города Киева, для того, чтобы много детей могло познакомиться, услышать от известных украинцев непосредственно пожелания и чтение стихов нашего воды Украинского гения. А, я вот смотрю, что организаторами мероприятия выступил Национальный музей Тараса Шевченко, Фонд поддержки молодежного и олимпийского плавания, Международный фонд э, культурного, культурного сотрудничества, сотрудничества, Международный этнокультурный проект. А Министерство образования как-нибудь выступало каким-то вот вот поддерживающим звеном? Э, мы, честно говоря, у нас было достаточно мало времени для подготовки, и э, мы не ус не успели пообщаться. Я думаю, Министерство образования бы поддержало этот проект. То есть нет ни одно, ни одной причины, по которой... Uh -huh по которым бы не поддержала. Но Министерство культуры в лице заместителя министра культуры да. Ростислава Карандеева. Ростислав Владимирович открывал у нас торжественную церемонию открытия и выступил с потрясающими словами. То есть обратился и, и скажем, затронул сердце каждого, каждого да. Да, гостя этого мероприятия своими словами. Поэтому мы сотрудничестве с Министерством культуры Украины и будем надеяться, что Министерство образования в следующем году нас также поддержит. Первые две части. А какие третья и четвертая часть этого проекта? И на фотопроекте вы скажите, а я переехала. Да, хорошо. Я, у нас мы фотограф, провели фотосессию в букве, где у нас участники идут, народные артисты, певцы, социальные дети. Они сфотографировались с ковзором с детками. Детки были и семьи, Ну, они с семьями приходили фотографироваться. Мы привлекли деток из АТО, и деток с интерната. Мы как бы хотели показать, что мы популяризируем чтение. Поэтому прошел вот. Вернее, прошел этап фотосессии. На данный момент мы готовим портреты. Мы хотим их повести в Переяслав. А также потом хотим еще в Читай-городе их развесить, эти портреты. Да, Это именно, то есть как главным бы, героем да. этого фотопроекта является Камзань. книга Кабзаре, да, и э, известные украинцы читают ее и вместе с детьми, то есть с детьми и своими детьми, и э, детьми из школ интернатов, и из зоны АТО. И здесь множество задач, которые мы преследовали. Это первая все-таки задача, да, популяризировать слово Шевченко. Второе, то есть... Культуру к по, привлечь. Да, то есть привлечь внимание к чтению. И третье, что должна быть преемственность в передаче вот слова, да, то есть очень важно семейное чтение, чтобы взрослые читали детям, тогда кризиса чтения ни в какой стране не будет, потому что кризис чтения он есть не только в Украине, он сейчас на сегодняшний день во всем мире. Uh -huh. Поэтому вот такой замечательный проект. И есть фотоработы, то есть они были выставлены на и интернет-порталах. Да, и Вива нас поддержала, они везде выставили. И, и в журналах также <laughs> да, да, да. опубликованы. Поэтому здесь вот именно мы обратились к молодым людям, к детям с предложением популяризировать шевченковое слово. Фотосессия проходила, ну как бы вот в таких э, центральных э, коммерческих магазинах книжных. Да, то есть да. это, ну, это не э, государственные магазины. Но, но... В них есть вот кабзари? на полках. Конечно, Можно? есть Кабзарь. есть, кабзари. есть. Да. есть да. Да. То есть да. есть да. и э, подарочные Кабзари, и Кабзари ну доступные для того, чтобы их купил каждый украинец. И как бы школьный формат вот учебников. Мы в том числе сотрудничали с книжным магазином Буква, то есть это сеть по всей Фотосиня. Украине. И также у них брали. Кобзаре для формирования интерьера президенции вот, святого Николая Софии, Софии Киевской. Uh -huh. Поэтому Кабзари, вот всегда в марте, я думаю, во время этих шевченковых дней он должен быть на столе у каждого из нас. И четвертая часть, заключительная поездка вот, Да, Четвертая заключительная часть у нас состоится мероприятие 28 марта в национальном заповеднике Дом-музей Тараса Шевченко в Переяславе-Хмельницком. Киевской области, где мы с Инной и с людьми, которые нас поддержали во время проведения проекта mm -hmm. нашими героями, мы приедем в Переяслав и также там будет огромная культу культурная программа, плюс мы презентуем фотопроект на том уровне в Переяславе и оставим в подарок Дому музею вот эти замечательные картины, где известные украинцы читают произведения Обзаряна. Шевченко. А как э, вот можно это все еще ну вот в, в массы э, организовать какой-то концерт в допустим во дворце Украина, где известные там э, звезды могли бы там читать действительно Шевченко, там какой-то концерт, э, хор там танцы или что-то еще. Ну, это мы, такое более камерное, да, получилось ну, это мероприятие? Мероприятие культурно просветительского характера, потому что действительно в, на протяжении марта в абсолютно во всех городах, городочках, поселках, селах есть программы, посвященные Шевченко. И uh -huh. в школах, и в библиотеках, и в музеях проводятся программы, мероприятия, то есть не без этого. Но, конечно, масштабными проектами, программами, то есть мы пока сыны вот в этом году провели э, проект в таком формате. Возможно, в следующем году мы опять-таки вернемся к этой теме, и это уже будет несколько иной формат. То есть пока для нас очень важно вот закончить и пройти по знаковым местам Шевченко, то есть подчеркнуть, может быть, и найти те э, инновационные какие-то новаторские вещи, которых, в которых Шевченко еще никто не представлял. Поэтому для нас вот пока, э, пока мы со своей задачей сп справляемся. Mm -hmm. Что будет дальше? То есть массово всегда а интересно, я да. Тоже а я работать. хотела бы добавить, да. Дело в том, что э вы, понимаете, поют все. А Шевченко немножко мы хотели, мы не хотели петь, да. Мы хотели по-другому это популяризировать как-то, да. Почему Вы петь хотели? Но мы просто не в данном контексте. Да-да-да. я даже не хочу. Мне кажется, Влад, ну делать так вот звезды. Звезды это те, кто. Звезды это понятие тоже разные, согласитесь. Вот, например, у нас был Талашка. Правда, Владимир это талантливые, да, я считаю, да, этот, ну, человек пришел на это событие, это большая честь, большая гордость. Вот хотелось бы людей раскрывать и вспоминать тех, которые не являются, в кавычках, звездами. На самом деле это не так, это люди, которые действительно много делают для Украины, которые грамотные, которые действительно знают поэзию Шевченко, много читают. Нам интересно вот такой формат людей. Согласитесь со мной, да? Да, вот. ну, в общем-то, и мы как организаторы, еще раз говорю, можем выбирать те форматы, которые для нас приемлемы и интересны вот в данный момент. Uh -huh. И приближается ваш э, новый проект, 18 да. марта да. его презентация будет, да, под названием ⁇ Дети за мир ⁇.⁇ Дети за мир, да? Да. А, что это за проект, как он будет выглядеть, в чем он заключается? Заключается он в... Дети да, много рисовали. Рисовали сначала, они... У нас был конкурс по поводу голубей. Кто рисует, как кто видит мир. Кто-то жучка нарисовал, кто-то голубя, да. И мы после этого конкурса решили сделать проект "Дети за мир". Там будут проходить у нас мастер-классы. Они будут очень интересными, креативными. Дети могут сделать торт, сами сделать торт, укра украсить этот торт, да, как они видят, да? Дети смогут побегать в футбол, позаниматься. Дети смогут морковку посадить, убрать морковку. Ну, это как город профессии. Да? Каждый uh -huh. ребенок может себя попробовать в любой профессии, о котором он мечтает. Там будет более 2000 детей. У нас, тем более, там будет идти еще кастинг. Есть такая девочка Алиса Петрик, победительница X-фактора, X суперпобедительница, которая набирает к себе деток талантливых. Не все детки могут, например, позволить себе платно обучаться пению. Да? Вот она там будет делать кастинг. Там будет очень насыщенная большая программа. Будет фотовыставка деток, Э, деток сато с интернатов просто детей школьников да которые нарисовали свои профессии кем они хотят быть mm -hmm. будущие профессии а чтобы ребенок дошел к своей профессии нужно чтобы в стране был мир мы согласны со мной И, это даже дети понимают поэтому они рисуют такие интересные э, картинки, такие интересные профессии, чтобы вы понимали. 40 детей, все поют, все танцуют, то, что мы им говорим, никто, ну вот все поют, все танцуют, мало кто хочет быть космонавтом, мало кто хочет иметь другую профессию, вы понимаете, из-за того, что у нас перенасыщение такой песни и танцы, все дети поют, танцуют. У нас один всего врач, 40 человек, да, один космонавт, еще не помню, еще какая-то новая профессия, это был дизайнер, вот. Но у нас еще вот белый браслет вот на мне да есть. У нас человек, который участвует в нашем проекте Дети за мир, мы дарим браслеты. Что он означает? Человек, который есть три у нас, как бы сказать, три условия. Первое условие, что человек любит детей, второе, что он любит Украину, а третье, что он не пишет посты о войне. Это для нас очень важно. Тогда мы ударим браслет. Браслет — это мир, это добро, это чистота. Он просто белый, да? А пост о войне, ну, это же получается... Мы против агитации войны. Например, я считаю, что дети не должны смотреть. СМИ очень насыщают этим всем программы, да, потому что дети выбирают игрушки. Я не хочу, чтобы дети были, ну, знаете, злыми и брали все. Ну, дети как губки, они же впитываются, вы понимаете. И очень много информации, которая лишняя. Абсолютно лишняя. Да? Я, например, запрещаю племянцам многое смотреть. Правда вам говорю. А дети должны быть, вот как этот лист, непосредственные, они должны заниматься своим делом, учиться в школе, заниматься спортом. Вот это удел детей. А взрослые наше правительство, оно должно решить вопрос, чтобы не было войны. И мне неприятно читать посты, где то детей раненых показывают разорванных, то еще это не нужно делать. Я против этого. Я думаю, что если каждый человек начнут думать о мире и делать какой-то минимальный вклад, может быть, и наладится в стране, и будет действительно мир. Потому что когда у детей брали интервью, это второй раз я делал проект «Дети о мире», то дети плакали. И у меня есть сюжеты, которые я в том году делала на День защиты детей. Они пели, и вы знаете, я им разрешила выбрать все песни, которые они любят. Все песни заключаются, знаете, в чем? О том, чтобы был мир. И это плохо, потому что дети насмотрели СМИ, дети очень в душе переживательны, они очень все травмированы. А здесь они покажут все свои способности, они смогут посмотреть и пообщаться с людьми. Также Влада будет вести свою программу мастер-класса, да. Также Михаил Присяжнюк, это юридическая у него будет связан мастер-класс, если кто-то с ребенком хочет юриста, он расскажет, что для этого нужно. Да? Uh -huh. Народный артист Украины будет Владимир Горянский рассказать, как дойти до этой мечты, чтобы стать народным артистом Украины, играть в ролях в театре. Также Ольга Сумская, она споет с супругом, с актером и талантливым телеведущим. Виталий барсюком песню "Черемшина" для детей. Понимаете, это будет интересная насыщенная программа, где каждый ребенок может себя проявить, не получить просто на цукерку, будто ты пришел. Нет, он именно будет занят, занят собой. Он будет увлечен всю программу. Ну, я согласна с сыном, потому что в июне этого года я также проводила совместно с посольством Палестины в Украине проект "Мосты mm -hmm. дружбы" для детей. И главная тема была то, что дети Украины и дети Палестины рисовали рисунки, это возрастная группа была 11-15 лет на тему мир без войны счастливое детство и культурное наследие твоей страны и вы знаете вот насколько ну, как бы мы далеки друг от друга да ну то есть по расстоянию. у нас разная религия у нас разный язык но тем не менее в основе рисунков детей было одно и то же то есть солнечное небо то есть дети украинские рисовали купола то есть дети палестины рисовали как бы свои мечети то есть ну, это приятно что дети обращаются к богу и везде конечно любому ребенку нужна ради родительская любовь. То есть это основа всего. Поэтому задача нас взрослых, то есть делать не только вот хорошие, потрясающие проекты в поддержку детей, то есть действительно помогать им в выборе профессии, но и обеспечить вот детям счастливое детство, которое, наверное, возможно только в стране, где нет войны. Можно у да, нас правительство, извиняюсь, обратить внимание на вот эту проблему. Это проблема серьезная, потому что дети — наше будущее. Вы согласны со мной, да? Я согласна. Что Это очень важно. И меня эта тема очень волнует, потому что мы получили больше тысячи рисунков. И чтобы вы понимали, все рисуют, знаете, что голубя солнца. Вот они как видят. И себя. То панамочки пчелы не ловят, то еще что-то. Ну, понимаете, есть, такие забавные, ела. да? Есть мнение о том, что все-таки дети должны знать, что происходит в стране, потому что они живут в этой современной стране. И даже вот если вы племяннику запрещаете смотреть Запрещаю. много, то у нас ребенок вообще не смотрит, потому что нет телевизора. Но все равно они знают, что русские напали на Украину, что Крым уже как-то под вопросом, мы уже туда не поедем. Еще невозможно почему объяснить, но она уже понимает, что в Крым мы, мы не едем. Вот уже есть какие-то из школы, все равно вот идут какие-то знания у меня вопрос по 18 числу туда могут прийти любые дети или тоже вот в украинский дом на вашу акцию или тоже вот есть э, ну э, вы приглашаете детей там э, сирот и вы знаете, я приглашаю всех 18 марта в 14.00 в, украинский, в Украинском доме. Будут мероприятия «Дети за мир». Вход бесплатный. Каждый ребенок, каждый школьник, каждая мама. Есть программы там тоже для родителей. Вспомним старую мелодию, да? Все мультики. Будет программа веселая для родителей. Вспомним детство, да? Вот. Поэтому я приглашаю абсолютно всех детей, взрослых посетить события. Еще раз повторюсь, в 14.00 в, 14 в среду 18 марта. Вход бесплатный. Мы не делаем, ну, как бы это социальный проект, понимаете? Мы не продаем билеты. Мы не отправляем никуда эти деньги на продажу билета. Я вообще это не понимаю, честно, не приветствую. Это социальная структура, социальный проект, где каждый человек может посетить, пообщаться. И там получается общество будет абсолютно разное Потому что фотосессии принимали абсолютно разного достатка детки. Мы не можем говорить обеспеченной семье вы обеспечены, не приходите на фотосессию. Нет, если ребенок рисует красиво, и действительно э, хорошая семья, которая она хочет поучаствовать в этом проекте, мы не запрещаем. Для нас все равны. И дети с АТО, и дети с интерната, и просто обычные дети, просто обеспеченные дети. У нас идет равенство. Поэтому я думаю, дети между собой, а им все равно, с какой они семьи. Они должны общаться, они должны дружить. У них одно. Они мечтают стать. Иметь профессию, да, вот они хотят мира, хотят покоя, хотят быть половину детей нам написали, что они хотят быть отличниками. Вот это интересно. Поэтому надо учителям поднатужиться, чтобы, чтобы дети все были отличниками. Это, они познакомятся с многими интересными гостями. Вот Влада, придет мой муж Денис Силантьев, поддерживает Слава Узелков. Они настолько наобщ... пообщаются с ними поделятся. Э -э вот, может быть, есть вопросы у детей некоторые, да, они получат на многие вопросы ответы. Это тоже очень интересно. Поэтому там будет хореограф Костецкий. Он сделает такой классный джайф, он приходит со своей командой и поэтому будут танцевать целых два часа. Поэтому потанцуют и дети, и взрослые. Поэтому готовьтесь к серьезному проекту, который поднимет вам настроение. Спасибо. С нами в студии были инициаторы проекта под названием Дети за мир Инна Силантьева и Влада Литовченко. Спасибо, спасибо вам большое. большое. Спасибо, спасибо вам. До телеглядачів на телеканале Социальная країна а також на телеканале Чорноморської телерадіокомпанії. мы ще повернемось.